К нам в передачу недавно обратилась одна телезрительница с такой проблемой. Недавно поменяла колодки, а через 2 недели при торможении появился скрип. Из-за чего это может быть, мы узнаем у нашего эксперта. Причины появления скрипа при торможении могут быть разные. Некорректная установка, бракованные или поддельные детали. Еще одна вероятная причина – неравномерный износ тормозных дисков. Что делать, если появился такой скрип? Я советую всегда обращаться к специалистам. Давайте посмотрим, что случилось с автомобилем телезрительницы. Мы провели диагностику и обнаружили, что на данном автомобиле установлены качественные новые тормозные колодки, но тормозные диски изношены и требуют проточки или замены. В данном случае это является причиной скрипа при торможении. Что посоветуем нашей зрительнице? Во-первых, заменить тормозные диски, а во-вторых, советую в следующий раз тщательно подходить к выбору автосервиса, а износе тормозных дисков владельцу автомобиля обязательно должны были предупредить. Выбирайте только те автосервисы, где работают высококвалифицированные специалисты. Как это определить? Не стесняйтесь попросить свидетельство о квалификации.